Смотри, ну что, мы сделали сегодня вот что. Поставили задвижку, закончили дымосборник. Вот так вот выглядит тут эта задвижка замечательная. Вот так она закрывается, открывается. Пришлось пилить тут кирпичи, потому что задвижка 25 на 25, а кирпич 23. Ну, короче. И дальше будем трубу нагибать. Вот так ее загибать. Вот так туда, в угол она будет уходить. И потом там разворачивать будем. И туда еще на этот термопояс ее ставить. Половину трубы, чтобы разгрузить конструкцию. Потому что это на втором этаже. Все, ну, в общем, повозиться сегодня удалось. Вот. А шток здесь на этой задвижке. Шток убрал вот эту контрольную гайку. Болт, вернее, контрольный убрал отсюда. И шток там поставил клепку. Вот сюда вот клепку поставил, чтобы совсем не выдернули вот этот шток отсюда. Потому что если его выдернут совсем, раньше вот этот болт выполнял контрольную функцию. Но так как, возможно, будет обшивка, неизвестно на какую толщину, поэтому с запасом вот этот шток туда-сюда будет гулять здесь свободно. Ну и когда уже они остановятся, когда им нужно будет, они просто вот эту штуку прикрепят к облицовке или к этой трубе, или куда надо выдвинут. Но это шток до конца не выскочит. Здесь клепка ему будет не давать. Ну все.